Игра в Мамой 2, но если я побеждаю, то я говорю свой секрет. Да. И да, специально я проигрывать не буду. Это я вас уверяю. Я сейчас бы сняла с телефона, да, я хотела снять с телефона, но решила не снимать с телефона, потому что... как его? Потому что, не знаю, подумала, с планшета тоже будет хорошо. Тем более с телефоном у меня там очень маленький уровень, 10-й. Почему с телефона такой маленький? Потому что я там на долгое время удалила Roblox, и в итоге у меня аккаунт просто, в общем, удалился, а так бы у меня был бы 233 уровень. Ну, как аккаунт у меня удалился, теперь у меня там другое. Поэтому такой маленький уровень. А еще у меня для вас две новости. Во-первых, у меня были такие две части, где я играю в подземную игру и учусь рисовать. Я решила все-таки продолжить. Ну, где-то через дней 5 я ее опять продолжу и буду часто ее делать. Ого, девочка молодец. Так, а вот про подделку я, наверное, не буду, потому что на этом очень сильно прокачалась. И, как бы сказать, я не хочу. Как-то лень. Я не так ей уже интересуюсь. Поэтому да. Герой спас день. Так, если что, за невинного не считайте. Потому что за невинного я все время, когда буду говорить свой секрет, считаться за героя, шерифа и убийцу. Потому что за невинного это какая-то не победа. Это просто выживание. Ничего. И кем я стану? Невинным. Но если я стану героем, то тогда я расскажу секрет. А если не стану или умру, то логично. Я думаю, я умру. Я не стану героем. Это девочка, чего ей так везет? О, Господи. И, ребят, не удивляйтесь, я на даче, поэтому интернет может быть подлагивает. Помогите! Ребята, помогите. Help me. Это девочка, шерифик. О, куда она стреляет? И чё ты стоишь? Так, пропустим. Ребят, это просто был трэш. Я не знаю, как она меня не убила. Но я это не засняла, это просто был бы шок. Нет! Ах ты крыса! Фу! Ну, я проиграла. Ничего не сделал. Я думала, она метнула ножик. Я это не специально. Не осуждайте меня. И кем же я стану? Я стану невинным. Понятно. Ну, если я сейчас не выиграю за героя, то буду отрезать до того момента, по крайней мере, пока я не стану убийцей. Или хотя бы шерифом. Но если я подберу пес, то не осуждайте, что я не выиграю. Потому что я это не специально, понимаете? Я просто разучилась играть. Мамочки. А кто убийца? Убийца. Зыца. Это... Чё? Ну, я поняла, что это вот это она. Меня одно смущает, что это было как-то... Помогите!
Мама, ну, конечно, шериф фигня какая-то, потому что как не пристрелить убийцу, когда она достала нож, и шерифика делает вид, как будто не знает, кто убийца, и неужели она выстрелила? Господи, мама, что это было? Ничего себе она, спам-джампер, Что это было? Фух. Мама! Что я вообще там делаю? Я могу спокойно собирать монеты. О, май. Пожалуйста. Пропустим. Ребят, я умерла. За что? За что? Да, господи. Ну просто шериф фигня какая-то. Ну что я сделала? Помогите. Думаю, надо пропустить, вам это не интересно. Поздравляю, я не виновен. Ну все, думаю, вам это будет бесполезно. Когда я подберу пест, возможно, начну запись. Господи, это бекон, она меня таргет. Вот как она меня за КМ убила. Шерифу надо было именно сейчас, да? Прекрасно, именно сейчас, когда я умерла. И кем я стану? Невинным, пропустим. Ребятам кого-то смачно убили, но я не знаю. Ребят, поздравьте, они Тимиром. Это получается Битин Тимирс. Я шериф! Я шериф, с тобой. Ну если я не выиграю, я не выиграю. Это, я знаю, что я не выиграю, но если мне только спам-джамперы, потому что не попадется, потому что играть вообще разучилась. Еще меня почему-то подлагивает, потому что... Где? И кто это? Она? Да вроде бы она бы ножик держала. Да кто? Объясните, кто убийца? Нет, это не она, не она. И не она даже, ну кто? Мне кажется, это она, потому что она за мной ходит. Если она сейчас... Мне кажется, она очень подозрительная. Да, это она. Вот видите? Так, какой бы секрет рассказать? Сейчас подумаем. Сейчас бы подумать. Нет, я даже не подготовила. Ну, в общем, когда сейчас вспомню и начну запись. О, вот, я вспомнила. Надеюсь, вот. Я люблю свою сестру. Да. Ладно, что это не, на самом деле не этот секрет. Я надеюсь, меня Ксюша не захейтит. В общем, у Ксюши есть свои года. Во-первых, расскажу историю. Подписывайтесь на нее. У нее есть свой YouTube канал, называется по-английски Ксюша. Но вы навряд ли его найдете. Ну, постарайтесь. Так, а во-вторых, секрет. В общем, она свои года встречается уже, да, прикиньте. А ей 10 лет. У нее есть парень, с которым... Да, мне секрет, но это уже не секрет, если честно, потому что, во-первых, АФК-убийца, во-вторых, вот, потому что уже все знают, да, я секрет умею держать, это, в общем, это потому что это все знают, и
Да, и, в общем, это все знают, потому что, ну, имею в виду в школе, потому что ну, это логично. Они даже без меня поняли, что вот это вот, да. Надеюсь, ну, это не, ну, это же секрет. Да, это не мой, но мой секрет, типа, мой секрет, потому что Ксюша его рассказала, да. Вот. Я это, конечно, все понимаю, но кто убийца? Это АФК. Но АФК вроде бы уже не АФК. Если он не АФК, она точнее, то это она. Череп, куда ты строишь? Стоп, это не она? А кто, когда? Зато я знаю, кто шерифик. Возможно, сейчас подберем пест. Возможно, но не думаю. Ну, бы хотела. Эу, ну ты... Девочка, ну ты же убийца. Странно. А кто? Наверное, за этой девкой следит. Надо будет успеть подобрать пест. Так. Она, значит, идем за ней, потому что она говорит, что знает. И сейчас, наверное, убьет. Ах ты! Ну ладно. Я выиграла один раз и рассказала один секрет. И мне этого достаточно, поэтому буду заканчивать. Подписывайтесь на канал. Да, я очень редко это говорю, поэтому сказала. Во-вторых, я могу признать Easy Girl уже официально моей поговоркой. Теперь я, ну просто раньше я ее забывала, сейчас вот прям ее помню и все. Да, поэтому бай, зайчата.